Ну, в первую очередь хочу поздравить команду Полтава с победой. Молодцы, ребята терпели, добились результата. Касательно нашей игры, у нас очень много не получалось. Наверное, за весь период, который я работаю в команде, это была худшая игра действительно нашей команды. Допустили очень много ошибок. Ошибок как и в линии обороны, так и... В линии атаки практически все ребята ошибались, и опытные, и молодые. С чем это связано, будем разбираться. Э, особо комментировать, что нет, что комментировать. Проиграли игру, про... хоть и моментами выглядели вроде неплохо, но опять-таки забить не, не смогли и пропустили досадный гол. Стандартное положение опять играет нам не в нашу пользу. Команда села после незабитого пенальти. Ну, пенальти это лотерея, знаете. Конечно, если бы забили этот гол, может быть, сценарий игры сложился немножко по-другому, где-то, может быть, команда Полтава пошла бы отыгрываться, у нас появились бы свободные зоны, но мы его не забили. Поэтому тут наоборот надо было сплотиться вокруг этого момента, где-то проявить характер, через не могу. Некоторые футболисты не смогли наступить себе на горло и доказать и себе в первую очередь, и всем. Я и перед игрой говорил ребятам, что занять по ходу, турни... по ходу чемпионата первое место легко. вот удержаться там намного тяжелее. Вот здесь и проявится характер у каждого и стержень. И вот такие игры показали вот например, сегодняшняя игра, что не у всех есть действительно этот стержень. Вот, а без него, к сожалению, в футбол играть нельзя. То есть нужно было тяжело, не тяжело, всем тяжело было на поле. И жарко было обоим командам. Но тем не менее, одна команда проявила желание и терпение. Вторая команда, не все, конечно, но большинство э, не смогли этого, проявить эти качества. Поэтому мы проиграли игру. Я считаю, что Полтава, в принципе, больше хотела. То, что, может, у них немножко больше была пауза в отдыхе. То есть мы все-таки провели три дня назад кубковую игру, где-то потеряли силы. Но в то же самое время это, не, это ни в коем случае не оправдание. То есть если мы хотим достигать каких-то высот, то мы должны работать на два фронта, независимо от того, какой там чемпионат, кубок и все остальное. Поэтому ничего, сделаем выводы, будем двигаться дальше. Мы проиграли сражение, но не проиграли войну. Поэтому еще впереди очень много игр. Мы сейчас готовимся к домашней команде с Гелиусом. То есть там игра за 6 очков будет, поэтому будем готовиться к домашней игре. Ну что, хочешь сказать, хорошая игра была. Я думаю, что она зрителям понравилась. Вот. Хорошая динамика матча, хорошая агрессивная борьба неплохое движение, неплохое движение, хотя и жара была, вот. Играли с очень серьезной командой, я считаю, с очень серьезной командой и не зря они находятся на первом месте, вот. Ну то, что выиграли, молодцы, молодцы, ребята, вот. Хочется их поздравить с победой, хочется болельщиков поздравить с победой, вот и если, в общем-то, радует, что в игре в нашей, в нашей команде, что ребята выдержали весь накал матча, выдержали весь нерв матча и очень хорошо отработали в организации. Очень ребята сегодня здорово отыграли. Вот. Хотя, конечно, огрехи были, но это, это футбол. Но мы очень довольны, довольны результатом. После травмы вышел Артем Нитуля сегодня. Ну, это первая его игра. Наконец-то у нас начинает лазарет немножко заканчиваться. Вот. Но с другой стороны, вот проблема сейчас с Вовченко у нас. Проблема. Повезли на снимок. Вот что там уже приедет, расскажет, расскажет доктор уже, что там и как. Конечно, это печально, что ребята травмируются. Когда выздоровели, конечно, хорошо после незабытого пенальти команда более стала уверена? Ну я скажу, не скажу, что команда была и до пенальти не уверена. Да, была такая. Игра, конечно, больше преимущества было у Зирки, но мы так и строили игру. Вот, в общем-то, ребята выдерживали то, что просилось. Выдерживали то, что просилось. Ну и молодцы ребята, что не расклеились после пенальти. Да, наоборот, собрались, наоборот, нашли в себе силы исправить ситуацию играть, начать играть. Я считаю, что, в общем-то, и до пенальти, и после пенальти была с нашей стороны нормальная игра.